Радостная новость для всех кировчан. Начался долгожданный ремонт улицы Комсомольской. Сегодня с 7 часов утра подрядная организация приступила к работе. Подробнее Анастасия Китько. Ура, говорят жители Привокзальной площади. На улице Комсомольской наконец стартовал ремонт дороги. Хотя стоит отметить, что данного участка не было в основном перечне приоритетного проекта «Безопасные и качественные дороги». Сейчас приступили к работам по устройству основания и выравнивающего слоя из щебня. Ремонт улицы Комсомольской пройдет на участке от Привокзальной площади до Сурикова. Движение для всех видов транспорта на время работ будет закрыто. Добавим, что подрядчики вновь жалуются на припаркованные на обочинах дорог машины, которые мешают ремонтным работам. Автовладельцев просят более ответственно относиться к ограничительным дорожным знакам. На данный момент в целом в городе по приоритетному проекту продолжается ремонт 8 участков. На особом контроле остается автодорога Киров-Русская. Мы будем следить за развитием ситуации. Анастасия Китько, Владимир Подлевских. Вести, Киров.